Сок редьки черный и мед. Это средство от кашля с многолетней историей. С давних времен народ применял это средство при бронхитах, различных заболеваниях верхних дыхательных путей. Как его готовить? Снимаем верхнюю часть. Вот у меня редька, вот такая большая, хорошая редька черная. Ставлю ее в мисочку. Она принимает вот такое положение. И я снимаю верхнюю часть, так, чтобы эта верхняя часть потом оказалась мне крышечкой для моего рецепта редьки с медом. Снимаем довольно-таки плотная мякоть у редьки. Так. Что-то получилось. О, вот такая крышечка будет. Значит, начинаем вырезать серединочку. Вырежем серединку так, чтобы в нее можно было положить мед. Вот, вырезали немного, потом еще вырезаем. И так до тех пор, пока не увеличим это пространство до разумных пределов. Редька большая, сока будет много, ну где-то до середины диаметра. Вырезаем углубление. Вот так. Тем же самым ножом чуть-чуть сделаем это углубление с более отвесными краями. Как бы чашечку делаем. Вот, сейчас я ножом попробую это все достать. Вот, делаем такую чашку. Можно еще немного убрать, чтобы потом этой лечебной жидкости было побольше у нас. Вот. Ну вот, наши усилия увенчались успехом. Теперь в это отверстие положим мед. Сюда поместится, сейчас попробуем, вот такую столовую ложечку меда. Наполняем не до края, для того, чтобы выделившийся сок из редьки не перелился через вот этот край. Можно еще немного положить. То есть получается у меня где-то 1,5 столовой ложки сюда входит. Если у вас меньше редька размером, значит вы положите меньше меда, меньше получите сока редьки. Ну вот я считаю, что это достаточно. Вот наполовину объема я заполнила свою чашечку из редьки и закрываю крышкой. Вот так, как я ее срезала, так закрываю. Ставлю приблизительно на 10-12 часов. Через 10-12 часов выделится сок. Ну, можно наблюдать, как он выделяется. И по мере выделения сока можно применять. Применяется сок редьки по 1 столовой ложке до еды. Надо подождать полчаса, 15, может быть, 30 минут до еды, чтобы он оказал свое лечебное действие. Принимают 3 раза в день. Детям, дети, которые склонны к аллергии, нужно попробовать этот сок давать с 3 капель. Если никаких проявлений аллергии нет, то детям рекомендуется давать по 1 чайной ложке, тоже до еды, за полчаса, за 15 минут. Средство является отхаркивающим, успокаивающим и антисептическим. Так что применяйте, будьте здоровы. И кроме того, я еще хочу добавить, что точно такой же сок можно получить, если вы эту редьку просто очистите и натрете на терке, отожмете через марлю сок редьки, смешаете с медом. Это более быстрый способ, но я считаю более трудоемкий. Вот я затратила буквально несколько минут, минуты 2-3, чтобы получить вот такой способ.
Можно еще и просто нарезать очищенную редьку, поставить в чашку, смешать с медом и то же самое потом слить этот получившийся сок с медом и принимать такой же лечебный продукт, как и вот при этом способе. Это можно делать легко и просто по вашему усмотрению. Будьте здоровы!